là Raymond Pauls đã phổ thơ cho bài thơ của thi sĩ người Nga là Ilya Reznik, và bài hát này thì do một nữ ca sĩ nổi tiếng người Latvia là Laima Vakule trình bày, và cả đất nước Liên Xô trong những thập niên 1980 đã hát bài hát này. Mời quý vị chúng ta sẽ cùng nghe ca khúc Ngọn lửa đêm được thể hiện qua giọng hát của anh Đại Lộc, cán bộ ngân hàng SHB trình bày. Xin mời anh Đại Lộc. И давайте послушаем песню «Ночной костер» Раймонда Паунса на стихи Ильи Резник в исполнении Đại Lộc. Зеленые просторы, тихие горы и озера, надо мной расчистый звездами шатер. Но не спит со мною вместе и поет негромко песню самый преданный мой друг ночной костер. Трудный час и миг счастливый, мы единым небом живы. Я твоим, мой друг, дыханием согрет. Улетают и скрытают, но горит и не сгорают. Пламя дружбы нашей вот столько лет. Гори, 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 ночной костер гори. Твое тепло, твое добро неистребимый. Дари, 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 ночной костер дари. Воспоминания о друзьях моих любимых. На рассвете впыхнут зори, разольется день как море. Позовет меня дорога вдалека, но в пути увижу снова я огонь костра ночного в отражении зеркального родника. Гори, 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 ночной костер гори. Твое тепло, твое добро неистребимый. Дари, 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 ночной костер дари. Воспоминания о друзьях моих любимых. Ай-яй-яй-яй. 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 Гори, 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 ночной костер гори. Твое тепло, твое добро неистребимый. Дари, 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 ночной костер дари. Воспоминания о друзьях моих любимых. Ай-яй-яй-яй. Xin được cảm ơn anh Đại Lộc với ca khúc rất rộn ràng vừa rồi. Спасибо тебе. Thưa anh Cường.